следующий текст, он очень грустный, поэтому подоприте свои головы кулаками и вспомните, как вы расстались с теми, кто вам нравился. Он называется «Землетрясение в Вавилоне». Нет смысла описывать счастье моменты, они все так глупо похожи. Речь пойдет о моменте тревожном. Тогда мы заснули в жаркую ночь, заснули рассыпавшись и не насытившись, заснули как лампочки в многоэтажном доме, а утром проснулись мы в Вавилоне, где я отказался тебя понимать. А мир не хотел, чтобы возник поцелуй такой восхитительно сладкий. Мы дипломатично сомкнули объятия. Уже через вечность их разомкнув, мы знали, не зная, что это. Размытый конец плохого кино. Сотри отпечатки пальцев, выпей вино или влей в сток. И как же внезапно поцелуй вчерашний смог стать последним, и как же внезапно то, что я больше не увижу тебя без одежды, стало глухой реальностью. Я так хорошо помню твой вкус, я все звуки нашей симфонии знаю наизусть, я видел каждый кирпич нашего Вавилона. Никто никогда не купит там дом. Следующий текст называется «Грязная Мэрилин». А в воскресенье я проснулся с татуированной студенткой. В понедельник я проснулся сам. Ты ведь знаешь, как тошно просыпаться самому. Чтобы победить это грызущее чувство, я дрочил на Мэрилин Монро. Потом пошел в душ, открыл кран. Он не дал мне горячей воды. Знаете что? Вы можете резать меня, вы можете повышать процент по кредитам, вы можете арестовать татуированную студентку, но выключать зимой горячую воду – это слишком жестоко, это посягательство на тепло наших тел. Я чуть не сжег телефон, звонил коммунальщикам, эти гоблины не отвечали, прислужники мерзких коррупционеров. Господь услышал мой гнев. Горячая вода появилась. Я вышел из душа, чище и добрее. Покурил, выпил чай, пошел на работу. Между прочим, папа римский отрекся от престола. Я проживу еще как минимум день.